Всем привет! Сегодня я хочу показать, как можно научиться свистеть руками. Недавно, год назад увидела этот способ у блогера из Швеции, по-моему, Джоанна Джонсон. Но ее обучалка мне не подошла. Я пошла лазить по интернету, искать другие видосы. И наткнулась на какого-то мальчика, который показывал свой способ. И у меня получилось что-то тоже свое. Я приложу ссылочки на все видео, которые я тогда смотрела, если смогу все найти. Так. Получается вот такой свист. Очень интересный. Как это нужно сделать? Есть вообще разные способы. Кто-то вот так вот складывает руки. Главное тут, чтобы прям щелей не было. Вот у меня таким способом не получается. Чуть-чуть. А какой способ у меня работает? Получается, нужно вот эту сторону положить вот на вот это место, где пальцы. То есть мы вот так ставим ладошку и вот так ставим пальцы. Дальше вот эти пальцы мы опускаем вот сюда, так, чтобы не было щелей. Поначалу, когда я только училась, я очень сильно напрягала руки, чтобы вот прям вот внутри образовывался купол. Как бы показать-то вот. Внутри там прям купол образуется, пространство. Мы складываем вот так вот пальцы, их кладем сверху на вот эти. Вот. И вот на эти косточки нам нужно положить губу и дуть. Сильно не прижимайте, лучше даже облизнуть губы. Вам нужно несколько раз по-разному попробовать и найти свое положение. У меня сразу тоже не получилось, я, наверное, где-то за день научилась. Здесь нет вообще никаких щелей, то есть у меня вот тут напряжены руки. Все, везде, видите? Нету никаких щелочек. Я как бы вот эту косточку обхватываю губами. Под косточкой нижняя губа. Вот, собственно, все. Можно так пробовать. Ну, а потом мы уже учимся вот так вот аккуратненько открывать. Тоже это надо приноровиться. Вот. Пробуйте, пишите, как у вас получается, нет.